да не вечер, да не вечер. Ой, мне малым мало спалось. Мне малым мало спалось. Ой, да во сне привидел нас. Энергия позитивная, она прямо бурлила, так вот вообще, не знаю, у меня вот подъем прям такой. Вибрации, да, чувствуете, тело прям все откликается. Тело. Мягкость такая, легкость, ну, классно. У меня даже кончик пальцев побрил. Хочется продолжать. Ну не щекотать! Чуть-чуть. Особенно ноги, ступни. Потому что я сейчас увлечу куда-то. Это классно. Петь изнутри. Даже удивительно. Вчера мы пели с друзьями. Меня постоянно, я не могла петь. У меня кашель душил, давил, и просто тяжело было. Горлом пела. Да, горлом пела, она постоянно натруженная была. А здесь не было таких вот позывов, даже вот этого ощущения души. Но я считаю значимость предварительного упражнения для расслабления. То есть, на самом деле, я сейчас замечал лучше, чем обычно. То есть, я могу говорить выше и ниже чуть-чуть. Диапазон, да? Да, и тело все регулировало. То есть, ну, иногда мне это удается, чтобы снизу звук исходил внутри от живота. Но вот сейчас я прям прочувствовал это всем телом. Потому что резонаторов становится больше. И если здесь, например, не пускает грудь, то надо сначала ее раздвигать, надо брать отсюда боль, напряжение. Сейчас прям какая-то живость и голоса, что ли, появилась. Вот тут живость прям вот. Ну, возможность что-то там тянуть вообще. Которой раньше нет. Да, еще. Ой, хорошо. А насчет голоса, вот я как бы сейчас болею, вот, и мне постоянно першит и все на свете. А сейчас здесь вот, во-первых, свобода, Да. а в голосе появилась какая-то мягкость, пластичность, кипучесть, я не знаю. С любовью, главное, с любовью. Да, Не да, можешь вот это вот. тянуть звук, это такой раз, понимаешь, как это делать, это вообще так классно. Малым мало спалось. Ой, да во сне привидел.